Этот проект, он очень масштабный, он очень большой, и э, по нашим предварительным оценкам в этом проекте мы сможем задействовать э, до 3000 ветеранов. Это наш первый IT-проект, и ну, вот мы решили сделать вот таким вот образом. И это будет ветеранок, э, технологическая платформа, которая будет связывать... Э, пассажиров вместе, вместе с нашими партнерами-водителями для того, чтобы получить услугу по перевозке по городу. Кто может сказать, что это служба такси. Но это не служба такси, я попрошу заметить. Мы не занимаемся такси, мы связываем Два звена – это пассажир и водитель. Плюсы нашей программы. Самое первое – это то, что э, мы ориентированы на людей. Мы четыре месяца готовились к этому проекту, мы проводили аналитику, анализировали рынок, и мы увидели, что отсутствует в службах такси такое понятие, как фильтры. То есть, к примеру, да, я как человек еду с ребенком, мне нужно детское кресло, у меня его нет можно позвонить в службу такси и сказать, что вы знаете, мне нужна машина по поводу того, а можно зайти в программу ветерана КЭП, в фильтрах нажать то, что вам необходимо, и к вам приедет та машина, которая вам нужна. Если вы курите, если вы хотите курить в машине, если вы не курите, да, вот, по ценам которые будут у нас, они будут очень конкурентными. В результате нашей работы э, нам кажется, что у нас получилось это, потому что, во-первых, наши тарифы будут доступными для пассажиров, а во-вторых, для водителей у нас будут очень выгодные условия, потому что наша процентная ставка будет э, небольшой, она будет конкурентной. Вот. Ну и что самое главное, это то, что мы будем принимать автомобили, мы будем следить за тем, чтобы автомобили были чистыми, ухоженными, чтобы были ремни безопасности. Вот. И снова-таки повторю, мы мы очень сильно хотим задействовать как можно больше людей в этом проекте, особенно ветеранов. Все три наших главных принципа, принципы, на которых базируется и, фунд и фундаментально стоит компания «Ветераны Групп», они будут э, соблюдаться и здесь. Это первый принцип – нам никто ничего не должен. Если мы что-то хотим, мы берем и делаем это. Второй принцип – мы стараемся работать максимально честно по закону, но мы отталкиваемся от наших нынешних экономических и налоговых э, ситуаций в стране. И третий – заработал помоги. Все очень просто.